Галина Хомчик. Поначалу обыкновенная московская биография. Гнесинская семилетка по классу рояля, школьный театр, филфак МГУ. Впервые взяла в руки гитару в 15 лет, а потом стала выступать на фестивалях авторской песни. Сегодня Галина Хомчик – одна из лучших исполнительниц бардовской лирики. Она поет песни самых разных авторов. Ее поэтический вкус безупречен, ее голос необыкновенно музыкален. Галина Хомчик – обаятельная, артистичная, интеллигентная и просто красивая женщина. Галина Хомчик. Здравствуйте. Здравствуйте, добрый вечер. Наверное, давайте знакомиться, ну, по крайней мере, с теми из вас, с кем мы встречаемся впервые. Я отношусь к тому немногочисленному отряду в жанре авторской песни, который называется «Исполнители». То есть это такие... Не то чтобы ленивые люди, но, в общем, люди где-то обделенные, наверное, природой, потому что сами они не могут написать ни стихов, ни музыки, но при этом безумно любят петь. Поэтому поют все, что вот другие хорошие, талантливые люди написали, мы все это поем. Имя, которое давно уже завоевало себе бесспорное место на высшей планке в жанре авторской песни, имя это Юрий Висбор. Мне твердят, что скоро ты любовь найдешь и узнаешь с первого же взгляда. Мне бы только знать, что где-то ты живешь, и клянусь, мне большего не надо. Мне бы только знать, что где-то ты живешь, и клянусь, мне большего не надо. Снова в синем небе журавли трубят, я брожу по краскам листопада. Мне б хотя бы мельком повидать тебя, и клянусь, мне большего не надо. Мне б хотя бы мельком повидать тебя, и клянусь, мне большего не надо. Дай мне руку, слово для меня скажи, ты моя тревога и награда. Мне б хотя бы раз прожить с тобой всю жизнь, и клянусь, мне большего не надо. Мне б хотя бы раз прожить с тобой всю жизнь, и клянусь, мне большего не надо. Спасибо. Спасибо. Песня, которая, на мой взгляд, относится к разряду вечных, поскольку все, о чем в ней поется, наверное, будет актуально всегда, до тех пор, пока живо человечество. Вершит народ дела свои, пройдохи ищут славы, пророки врут, поэты пьют,
богатство копит знать. Стоит над миром год змеи, все злобны, как удавы, и каждый хочет сам в угоду году гадом стать. А я в портовом кабаке сижу, и губы в табаке, и две монеты в кулаке, а в голове шансон, а в нем мой страх, мой странный край, туманный путь, желанный рай, тот путь, который мной пока еще не обретен. О, дай мне, Господи, ступить на этот путь когда-нибудь, когда-нибудь, когда-нибудь. Я, как и вы, друзья мои, стал глазеть на драки, и вид оскаленных клыков нервирует меня. Пройдет над миром год змеи, начнется год собаки, и снова цепи, и снова лай, и войны, и грызня. Зачем так злобен род людской? Да это ж просто год такой. Но как не мучаю себя, но как себе не лгу? За что? Я не могу понять. Вы все так любите меня. И не могу понять, за что я всех вас так люблю. Дай Бог в пути мне добрым словом помянуть кого-нибудь, кого-нибудь, кого-нибудь. Вот я же вам не сын, не пасынок, и даже не приемыш, а все никак не соберусь расстаться с кабаком. И в год собаки я щенок, а в год змеи змееныш. И научился не искать участия ни в ком. Затих шансон, певец умолк, и ты, гарсон, не верь мне в долг. Уходят все, и мне уйти не лучше ли от беды? Сквозь плач и звон, галдеж и вой, по воле войн, по воле волн, по жизни вдоль, по миру вдаль ведут мои следы. О, дай мне, Господи, достичь, окончив путь, чего-нибудь, чего-нибудь, чего-нибудь. Я, как вам уже говорила, очень люблю классику бардовскую и считаю, что нужно ее пропагандировать и петь как можно больше, хотя кому-то кажется, что это уже старые песни, может быть, что это устаревшие в какой-то степени песни. Но, тем не менее, это песни, которые время от времени все-таки нужны, наверное, человеческой душе, потому что в них... запрятаны, я бы сказала, такие простые истины, такая светлая романтика, без которой иногда становится очень грустно и которой иногда очень не хватает. Александр Дулов на стихи Вероники Тушновой. Ну, пожалуйста, в самолет меня возьми, на усталость мне пожалуйся. На плече моем усни и руку дай, сводя по лесенке на другом краю земли, где встают, как счастье, вестники, горы синие вдали. Ну, пожалуйста, ну, в угоду мне не тревожься ни о чем, тихой ночью сердце города отопри своим ключом. Хорошо, наверное, ночью там темнота и тишина. Мы с тобой в подвале сводчатом выпьем старого вина.
Выпьем мы за счастье трудное, за дорогу без конца, за слепые, безрассудные, неподсудные сердца. Побредем по сонным дворикам, по безлюдным площадям, улыбаться будем дворникам, будто найденным друзьям. Ну, пожалуйста, в самолет меня возьми, на усталость мне пожалуйся, на плече моем усни. И руку дай, сводя по лесенке, на другом краю земли, где встают, как счастье, вестники, горы синие вдали, горы синие вдали. Наверное, самое дорогое для меня воспоминание связано с именем Булата Шалча Акуджавы. И это по-прежнему остается для меня вот вершина, наверное, выше которой никого нет. Ну, для меня, по крайней мере, никого нет выше этого имени в авторской песне. А может быть, не только в авторской песне, но вообще в поэзии и в музыкальности, в душевности того, что создал этот человек. Я благодарна судьбе за то, что она позволила мне еще и узнать этого кумира как скромного, искреннего, необыкновенно честного и чистого человека. Булат Акуджава. Концерт на старенькой скрипке играет, Моцарт играет, а скрипка поет. Моцарт отечество не выбирает, просто играет всю жизнь напролет. Ах, ничего, что всегда, как известно, наша судьба то гульба, то пальба. Не оставляйте сторони, маэстро, не убирайте ладони со лба. Не оставляйте сторони, маэстро, не убирайте ладони со лба. Где-нибудь на остановке конечной скажем спасибо этой судьбе. Но из грехов своей родины вечной не сотворить бы кумира себе. Ах, ничего, что всегда, как известно, наша судьба то гульба, то пальба. Не расставайтесь с надеждой, маэстро, не убирайте ладони со лба. Не расставайтесь с надеждой, маэстро, не убирайте ладони со лба. Коротки наши лета молодые, миг развеются, как на кострах. Красный камзол, башмаки золотые, белый парик, рукава кружевах. Ах, ничего, что всегда, как известно, наша судьба то гульба, то борьба. Не обращайте внимания, маэстро, не убирайте ладони со лба. Не обращайте внимания, маэстро, не убирайте ладони.
пока земля еще вертится, пока еще ярок свет. Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Мудрому дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня. Пока земля еще вертится, Господи, твоя власть, дай рвущемуся к власти навластвоваться в славе. Дай передышку щедрому, хоть до исхода дня. Каину дай раскаяние и не забудь про меня. Я знаю, все умеешь, я верую в мудрость твою, как верит солдат убитый, что он проживает в раю, как верит каждое ухо тихим речам твоим, как веруем мы сами, не ведая, что творим. Господи, мой Боже, зеленоглазый, пока земля еще вертится, и это и странно самой, пока еще хватает времени и огня, дай же ты всем про меня, дай же ты всем понемногу и не забудь про меня. Следующего автора, может быть, не очень хорошо пока известно, но, знаете, это, я бы сказала, это джазовый композитор в авторской песне. Это джазист, настоящий джазист в авторской песне. Особенно если послушать много его песен, а я спою все-таки две, чтобы было представление о том, что это действительно джаз. Александр Иванов. Живет он в далеком Калининграде, далеком от Москвы, я имею в виду, поэтому, может быть, его не очень хорошо знают. Но песни его уже разбежались и по всей России, и убежали и в Америку, и в Израиль, и во всякие-всякие другие зарубежные страны. Так что, наверное, все-таки скоро о нем узнают очень многие. Александр Иванов.
час далекий от рассвета, когда птицы крепко спят, а летают только дети и счастливые парят. В час нечаянных находок, в ночь загаданных утрат, в центре города и года два беспутных пешехода заблудились до утра по всей округе. В окнах свет погашен, но нам не страшен наш неблизкий путь. Давай покружим, свой маршрут нарушим. Давай еще свернем куда-нибудь. Как прекрасны в переулках под качанье фонарей музыкальные шкатулки незакрюченных дверей, и как трепетны во мраке им внимают не дыша одинокие собаки, заплутавшие гуляки и ночные сторожа по всей округе. Мирно спят супруги, их сны упругие, синие шары. А мы все кружим, в эту ночь мы дружим. Давай еще покружим до зари. Одинок на театральной шиллер бронзовый суров, как намек официальный на коварство и любовь. Наши встречи опечален, как примерный семьянин. Он, конечно, гениален, но немного театрален этот важный господин. Ах, милый классик, да немного поздно смотреть на звезды, сном не дорожа. Но как же ясен этот путь во мраке, где лишь собаки, мы и сторожа. Где лишь собаки, мы и сторожа. Со следующей песней Александра Иванова случилось следующее. Мне очень часто приходили записки на концертах. Спойте, пожалуйста, нашу любимую песню. Записки, написанные детской рукой. Подпись там «Кирилл», «Маша». Причем Кирилл, я знаю, у меня он постоянный посетитель моих концертов, такой, как бы это сказать, верный поклонник. Вот Кирилл постоянно просит спеть «Мартовского кота», причем ему 8 лет, Кириллу. Еще какие-то дети просят спеть «Мартовского кота». В общем, записки приходят в основном от детей. Я стала объявлять эту песню «Любимая песня детей. Мартовский кот». До тех пор, пока на одном из концертов мне не пришла записка: «Спойте, пожалуйста, любимую песню моего мужа «Мартовский кот». И с этого момента я поняла, что это любимые песни не только детей, но и некоторых мужей. Поэтому вот так я ее и представляю. Любимые песни детей и некоторых мужей «Мартовский кот». Жил, был мартовский кот. Он любил антрекот и колбаской не брезговал чайной. Не ловил он мышей, его гнать был за шею, но красив был
подлец, чрезвычайно. Стережу от ваш дом собака и ворчит из мрака. Даст вам шерсть и клок паршивая овца. А с него возьмешь лишь только то, что он наплакал. Но никто не видел слез у подлеца. Он гулял и замерз, на колени заполз к вам, сидящему в кресле с газетой. В неге жмуря глаза, согревает свой зад, а вам кажется, вы им согреты. Молоко дает корова и тепло для крова. И супруги ради терпят старого козла. Попугай тот готов помочь хотя бы словом. А у этого все личные дела. Он из кухни пришел, там мышей и не нашел. Нет мышей, зато морда в сметане. На коленях у вас щурит наглый свой глаз, а вам кажется, счастье в кармане. Вы так замечательно аплодируете, я думаю, что вы так же замечательно поете. Я так слышала краем уха только, но вот эту песню, ну, вы просто должны знать, потому что ее знают все. Да, ее знают все, кроме участников проекта «Песни нашего века» и то мужской его части. Потому что я этот вывод сделала, исходя из того, что ни на одном из альбомов, ни в одном из альбомов «Песни нашего века» не появилась эта песня, хотя по всем законам жанра должна была бы там быть, потому что ее действительно знают все. Не появилась, потому что мужчины из «Песен нашего века» сказали: не будем мы петь женскую песню. А я думаю, что мужчины из «Песен нашего века» просто до сих пор не могут выучить слова. Вот, видимо, для них они очень сложные. Ада Якушева, «Ты мое дыхание». Ты мое дыхание, утро мое ты раннее, ты солнце жгучее и дожди. Всю себя измучаю, стану я самой лучшей по такому случаю. Ты подожди. По такому случаю ты подожди. Подожди себя-то я, самый красивый стану я, стану самой умною и большой. Сколько лет все думаю, ну как мне найти звезду мою, а звезда рюкзак за плечи пошел. Звезда рюкзак за плечи пошел. Ты моя мелодия, ты вроде ты и вроде я, мой маяк у вечности на краю. Спросят люди вновь еще, ну как ты к нему относишься? Я тогда им эту песню пропою. Тогда им эту песню пропою. Ты мое
дыхание, утро мое ты раннее, ты солнце жгучее, и дожди всю себя измучаю, стану я самой лучшей по такому случаю. Ты подожди, по такому случаю, ты подожди. Ну, вот, наверное, у каждого из вас в детстве была такая печальная история, когда прилипала к вам какая-нибудь кличка, да, прозвище. Ну, наверняка у многих было. У меня тоже было прозвище в детстве, я вам не скажу, какое. Да, ну, очень обидное, на самом деле. На этом дело не кончилось, потому что, когда я выросла и повзрослела, я получила второе в своей жизни прозвище. И подарили мне его, ну, совсем уж взрослые люди, на каком-то из фестивалей авторской песни. Подошли ко мне две очень милые девушки, не помню из какого города, и сказали: «Галь, вы извините, пожалуйста, но в нашем городе у вас есть прозвище, кличка. Вот не знаем, как вежливее сказать, но есть. Мы вас называем Галя Креветка». Вот, собственно, я стала таким морепродуктом. Не просто так, а благодаря песне, которую я очень часто пою, песни моего тоже очень любимого автора, вернее так, песни любимого мною автора Веры Матвеевой. Пожалуйста, возьми меня с собой ночью в море. Я знаю камни, у которых по ночам много рыбы. Мы на старой удочке твоей фонарь повесим, большую будем рыбу у камней острогой бить. Мы подождем, пока начнется отлив, и поплывем с тобой в синий пролив. В проливе мы встанем у подводных камней, зажжем фонарь и будем рыб ловить. Ла-ра-ра-ра, ла-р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 а, ла-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. В проливе мы встанем у подводных камней, зажжем фонарь и будем рыб ловить. Пожалуйста, возьми меня с собой ловить рыбу. Я обещаю в лодке сидеть тихо очень. Я буду помогать тебе грести, если нужно. Быть может, наконец мне повезет этой ночью, и я увижу большую креветку под водой. Она как древняя галера, нам встретится в пути все 10 ног, и ее будут весело грести. Пожалуйста, возьми меня с собой. Най-ра-ра-ра, ла-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ла-ла-ла, ла-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Креветка ногами будет весело грести. Пожалуйста, возьми меня с собой. Пожалуйста, возьми меня с собой ночью в море. Ведь ты же обещал мне показать свое море. Но только сам об этом мне скажи и сам вспомни. Я не хочу упрашивать тебя с тобой спорить. А завтра я уезжаю в далекие края. Там моря нет, там только 2 маленьких ручья. Там ни креветок, ни рыб, ни водорослей нет. И больше моря не увижу я. Ну неужели ты меня и сегодня не возьмешь? Ну неужели ты все на свете позабыл? Из снов моих большую креветку крадешь, а раньше ты очень добрым был. Пожалуйста, возьми меня с собой ночью в море.
свою песню, которая, говорят, приносит удачу, действительно. Я проверяла. Случилось следующее. На концерты приходит записка, в которой написано: «Спойте, пожалуйста, что-нибудь на удачу. У меня завтра экзамен по алгебре». Я думаю, ну что спеть на удачу, чтобы сдать экзамен по алгебре? Судорожно перебираю весь свой репертуар и понимаю, что вот эта песня точно подойдет. Пою эту песню, пока не говорю, какую. Какое-то время проходит, на концерты приходит записка: «Спасибо большое за песню такую-то, такую-то. Экзамен по алгебре сдала на отлично, меня единственную, кого не спросили. Спойте, пожалуйста, эту песню, у меня завтра физика». Так что у кого что завтра, у кого что послезавтра. Всем вам желаю успехов в этих делах, в ваших начинаниях. Всем вам добра, ну и действительно удачи. Михаил Щербаков, «Трубач». Диалог оптимиста и пессимиста. Ах, ну почему наши дела так унылы? Как вольно дышать мы бы с тобою могли? Но где-то опять некие грозные силы бьют по небесам из артиллерии земли. Да, может и так, но торопиться не надо, что ни говори, небо не ранишь мечом. Как ни голосит, как ни рвет канонада, тут сколько ни бей, все небесам ни почем. Ах, я бы не клял этот удел окаянный, но ты посмотри, как выезжает на плац. Он наш командир, наш генерал безымянный, ах, этот палач, этот подлец и паяц. Брось, он ни хулы, ни похвалы не достоин, да он на коне, только не стоит спешить. Он не Бонапарт, он даже вовсе не воин, он лишь человек, что же он волен решить? Но вот и опять слез наших ветер не вытер, мы побеждены, мой одинокий трубач. Ты ж невозмутим, ты горделив, как Юпитер, что тешит тебя в этом дыму неудач? Я здесь никакой неудачи не вижу, будь хоть трубачом, хоть Бонапартом зовись. Я ни от чего, ни от кого не завишу, стань, делай, как я, ни от чего не зовись. И что бы ни плел, куда бы ни вел воевода, жди, сколько воды, сколько беды утечет. Знай, все победят, только лишь честь и свобода, да, только они, все остальное не в счет. Да, только они, все остальное не в счет. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.